Обыденные дожди, по собственным лужам скользя, как будто они поклялись идти, а клятву нарушить нельзя. Даже смешно, ничего не ждешь, никакого чуда не ждешь. Засыпаешь — дождь, просыпаешься — дождь, выходишь на улицу — дождь. И видишь только пустую мглу, город видишь пустой. Газировщица скрючилась на углу, упорно торгует водой. А воды вокруг, столько воды, просто некуда разливать. Это все равно, что идти торговать солнцем, там, где сейчас ты. Послушай, а может быть и у вас такая же чехарда. У подъезда в длине газик увяз, на балконе слоем вода. Если так, значит, в мире какая-то ложь. Так не должно быть, нет. Потому что нужно, если мне дождь, то тебе солнечный свет. Как дочка солнечный, как слюда, как трескучая пляска огня. У тебя не должно быть дождей никогда. Пусть они идут у меня. А они идут. Слепые дожди. Ни деревьев нет, ни травы. Пожалуйста, это письмо порви. И меня за него прости. А впрочем, дело совсем не в нем. Просто трудно терпеть. Море гудит за моим окном, как поезд, идущий к тебе.